Поставьте лайк, подпишитесь на канал, если вам понравится мой контент. с какого возраста объявлена? С 25 лет. 25 лет, да. замечательно. Скажите, 18-летний гражданин Украины может купить билеты и полететь в Турцию на отдых? Если у него есть такая возможность, согласно закону, может. В смысле, какая возможность, согласно закону, какая возможность согласно, Ой, закону, не юлить, не юлить. согласно закону при военном положении люди имеют право следующее спортсмены представители... же не я так, же отвечаю. И здесь... задали вопрос не перебивайте спортсмены ну... представители культуры многодетные семьи люди у которых есть какая-то инвалидность люди волонтеры если он обычный человек если он не подпадает не под не под если он не категорий. подпадает под категорию он также как и граждане Российской Федерации военно обязаны, имеет запрет на выезд из территории за границу представляете, я любой вот скажем вот я например как бы у меня военный билет есть, я являюсь военной обязанностью, но почему-то я могу поехать хоть в Турцию, хоть на Кубу, хоть куда, и меня никто в этом плане не ограничивает. Тогда буду ссылаться на решение российского суда, который в 2023 году постановил. 20 миллионов граждан Российской Федерации имеют запрет на выезд из территории Российской Федерации за границу. Интересно. В это число входит... Это... Это... Вы, мне, вы, мне, вы, мне, вы мне ссылочку на это решение суда дайте. Потому Понятное что я дело. Вы... Смотрите, я прямо сейчас спешу. Вы, так вы не знаете. Вы, опять, вы, вы, сейчас вы что же да, ссылочку, ссылочку вы... попросили. Так я ссылочку сейчас вам дам. Так, российский дайте, дайте. суд запретил... Гаражи. за счет 20 да, миллионов нам это прям РФ выезжать за границу вот и сейчас смотрим давайте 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 так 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 значит первый сайт это Garant.ru, запрет на выезд из Российской Федерации постановление суда там полностью количество решебных судебных решений я вот даже, я, я вот даже сейчас вот а также криво, а также ну, rbk.ru. Вот, число О, вот так и впишите сейчас. Слушайте, пишите. Число запретов на выезд за рубеж для россиян. Впишите. И там вы сейчас увидите количество граждан Российской Федерации, которые им запретили выезжать, а также их причины. Помимо этого, еще нужно вспомнить, что в России есть военнообязанные, которые, согласно закону, им запрещается покидать Российскую Федерацию. Мужчина, я военнообязанный теоретически тем не менее я могу туда... Вы теоретически можете быть военно обязаны, или как вы там говорите. Но есть постановление российского суда, которое представляет О, а смотрит. Так, смотрите, ФССП, судебный По подав ФСП на начало 2024 года, на руках у российских пограничников было 6,5 постановлений от приставов, запрещающих движение выезд за рубеж. Вот. Дальше, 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 читайте. Как и домашний, да, да. знаете, почему они не могут. Дальше выжить? читайте, дальше ниже написано. Всего Я за январь. Дальше так написано. Это Я читаю лет тогда лет дальше, лет. чтобы вы не упускали важные. Всего за январь декабрь 2023 года. На судебные приставили -го года всего января... за январь-декабрь 2023 слушайте, года. Читайте, а ну читайте читайте, да, читайте, читайте. Читайте, читайте. Свободная ну, страна. На 1, января, на 1 января 2024 года. На исполнении в пограничной службы ФСБ России находилось 6,5 миллионов постановлений, выданных судебными инстанциями, о временном запрете на въезд на выезд за рубеж для должников. Дальше читайте. Опа. Дальше там вся статистика. Свободная Читаю. страна. Читайте. Там 16 миллионов 500 тысяч постановлений о запрете за выезд за границу. Дальше читаем. шесть миллионов. миллионов. Я прочту тогда. Всего за январь-декабрь 2023 года судебные приставы вынесли 16 миллионов 400 тысяч постановлений о временном ограничении на выезд граждан Российской Первые Федерации из Canvas России. 8, Это, Это должники. А теперь посчитайте, армия. Это... Сколько Путин увеличил? 2 миллиона 400 тысяч. 2 миллиона дополнительно. 16 миллионов 500 тысяч, плюс 2 миллиона 300 тысяч еще военнообязанных. И считаем, перечисляем полностью всю категорию граждан Российской Федерации, которым да, запрещено выезжать за границу. Вы, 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 вы же sure. вроде умный человек, а вот извините меня за выражение только что прочитали. Свободная сторона Россия. Свеще 20 миллионов граждан Российской Федерации имеют запрет на весь за границу. Шесть половина, я вам Читайте сказал. ниже, дальше. Ниже. У, ниже. у меня открыта эта статья, та, которая так у вас. Они имеют... Читайте они дальше. 6 дальше. 6 дальше. 6 Еще 6. раз 6. повторюсь. 6. На первое. На всего за январь. Календарный год да. на территории Российской Федерации, вы, вы, Федерации вынесли 16 миллионов 400 тысяч постановлений о временном ограничении на выезд из России. Помимо этого, Прин еще Прин есть. Прин Иван, а ну открой вот эту статью, возьми и ниже пролистай. Пролистай да. а ниже. Статья, которую ты открыл, открыта у меня ниже. Есть полностью так вся вот, так статистика. Вот, так я открыл ее статью. Так открой Сейчас ниже, прочти. Нету должники. Ну и что там? Еще ниже можешь читать. А еще помимо должников, еще есть запреты от ФСБ по гранд-службе. А также запрет военнообязанным И запрет тем, которые служат. Еще и запрет срочникам. И это количество я превышает... И это количество превышает 20 миллионов граждан Российской Федерации. Слушай, ты только что начал читать. Ты что прочитал? Я не буду, понимаете, когда споришься, Ты... Открыл статью, я тебе говорю ниже в статьи, я, вы, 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 ниже в этой статьи. статьи прочти что я ниже. Его, его да прочти почитал, то... Давай. А ну назови <с мне назови мне название статьи. Давай посмотрим. У меня та же самая страница открыта или нет? Назови. Число запретов статья называется просто не статья, а. Читай, читай, да-да-да, я понял. Число запретов на выезд за рубеж для россиян подскочило в 1-4 раза. Правильно. И здесь очень все написано четко. А ниже, если посмотреть, после статистики запретов, как часто россиянам запрещают давай заграничные шел, поездки. Везде, везде, везде. Ниже, везде. ниже, ниже, листай. У меня открыта Посмотрим, эта статья. Посмотрим самый низ. Давай, давай ниже смотри. Вот, а ну, вот, давай. Вот, вот самый, вот, да, самый последний абзац. Да, да. Так, интенсивность применения ВСП, временное увлечение на выезд, движение из Федерации. никуда растет. Если в 2022 году данная тема применялась в каждому пятому возбуждаемому в этом году, производство, то в 2023 это уже каждому четвертому. О, Отвечает, так вы слушаете, что вы, вы ага, Ну, ну. ну по мобилизации, о, по наблюдению зубков, России стали чаще проверять наличие возбужденных исполнителей производств в базе ФССП перед запланированными выездами, чтобы их при необходимости погасить задолженность и добиться снятия всех ограничений. Сейчас россияне стали реже выезжать за границу. Даже чаще произойдет с процедурой банкротства. Бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Ага. И тут ни одного слова тут то да нет. Вообще ни одного. Так, а, теперь, а теперь посмотри, сколько запретов есть гражданам призывного возраста в терри, на территории Российской Федерации. Еще раз говорю, Давай запрет же. у нас применяется только к должникам. Вот он должен Хорошо. денег... Хорошо. Военнослужащий, смотри, смотри военнослужащий, военно который пришел, Подписал контракт или его мобилизировали? Он имеет право на выезд за границу? Э, в смысле, который контракт написал? Которого мобилизировали, у которого есть военный билет категории А? Которого да? ко... находится в зоне боевых действий. Ко... Как он может куда-то уезжать? уехать, есть мобилизированные, которые находятся в тылах в Российской Федерации. Не на... Хорошо, да, да, Еще да, раз что, да. задаю вопрос. Давай. Им Давай. разрешают и дальше, выезжать да. за границу? Им, им запрещают выезжать за границу если он находится в рядах в рядах мобилизованных и, и находится на службе в рядах вооруженных сил как он может выехать за границу какой военный потенциал в российской федерации армия какая последнее подписание до полутора миллиона человек 2 миллиона полностью полностью Али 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 Не. Полностью все военные структуры. Сколько миллионов? 1,7 миллиона. 2 миллиона 364 тысячи. Сколько? Ну, вы откуда берете это все? Давайте прочтем, что сказал ну, Путин. Так, ну, В возьмите, России вот, на увеличили вич, значит, года, ну, да, 1, армию. 7. Читаем. В России увеличили армию. Так, последняя новость. Вот. У -у -у. Так, и смотрим. Так, сколько у нас? 2 миллиона 389 тысяч человек. Это новый приказ это... Путина, который вступил пять дней назад, который дополнительно ой, призвал ой, еще 180 ой, тысяч ты граждан ты Российской Федерации. Ты с... Путин увеличил численность Российской армии на 180 тысяч человек. А ну, впиши это. Ну, да, да, да. Давай. Да, да, все понятно. Mm, да, это да. Сейчас мы посчитаем, сколько запретов есть на территории Российской Федерации. Помним должников. Запретов и нету. Да, да. Каждый человек, который состоит в армии, имеет запрет на выезд за границу. Каждый ФСБшник, который проживает потому, на территории Российской Федерации, имеет запрет на выезд за границу. Все это относится к одному закону. Закон, который запрещает людям, которые служат в армии. Людям, которые служат в государственных учреждениях, люди, люди, которые люди, имеют армия, государственную тайну. Лежать. И другие категории, им запрещается выезд за границу. Таких в России свыше 20 миллионов. Вы никогда не разбирались, а сейчас да, включаете. Ой, не 6,5 миллиона запретов. Ой, ну ладно, ну 16, и что? Это ж должники. Читаем дальше. Давай. Да, какая армия сейчас? Вот, пол, полностью все количество армии. На сколько тысяч увеличил Путин армию? Штатная численность вооруженных России с 1 декабря увеличится почти до 2,39 миллионов человек, включая 1,5 миллиона военных ага. и станет больше на 150-на 180 тысяч. Ага. О том, что необходимо увеличить число военных, военных станет 1,5 миллиона. Ага. Все остальное это были наемники. Какие еще наемники? Армия и наемник У вас наемничество запрещено. Что ты несешь? Ой, служащие, у вас наемничество рай... по законодательству запрещено. Читай полностью, кто входит в число вот этих 2 миллионов 400 тысяч человек. Сколько еще запретов? 2 миллиона 400 тысяч человек, это также те люди, которым запрещается выезд за границу. А теперь впиши, сколько у вас ФСБшников? Пиши. Погранслужба плюс ФСБ. Скольким еще запрещают? запрещается выехать за границу, пока они служат в армии. Вот смотри, вот я не служу в армии. В Украине могу будет... запрещается Но... выезжать за границу до момента, пока не будет объявлено, объявлено завершение мобилизации. Серьезно? Да, да. Серьезно. Согласно закону. Ты можешь? Согласно ты, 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 закону. Да. да, ради бога, армия. Смотри, ты можешь выехать за границу сегодня? Я как волонтер, да, выезжаю. Был, кстати, у вас нет, не в Курской могу. области несколько дней назад. Ну, как не, не могу. А я могу, я, мог хоть, я, я могу хоть в Турцию, хоть на Куба, хоть в Таиланд, хоть в Китай. Ванька, хоть, ну не хоть прыгай с теми на те же. Я могу, ответил. Я могу выехать за границу как волонтер, потому что официально мне разрешено. В Курскую область? За да, границу в любую стра страну всего мира, куда у меня есть. Нет, разр... нет, нет, нет. Впиши, волонтерс, волонтерская организация, шлях. Вот так и впиши. Сейчас посмотрим. Если посмотрим. Твоя волонтерская организация, я, я прекрасно знаю, что ты никуда выехать не можешь, что ты сидишь, просто вот ты мне уже моя 40 минут. Я а утверждаю, что вот на что территории можно, Российской Федерации, в принципе, где, где не объявлено. объявлено Частичная мобилизация или же полная мобилизация запретов на выезд намного больше, чем на территории Украины. Число запретов на выезд за границу гражданам Российской Федерации, это число превышает запреты в Украине в 4 раза. территории Украины, в принципе, люди не могут выехать за рубеж мужского пола, не подпадая под исключение. А у нас, извините меня, Основная масса людей может выехать, просто существуют некоторые исключения, которые не могут выехать, которые служат в армии и еще что-то 22 такое. миллиона граждан Российской Федерации мужского да. пола имеют запрет на выезд за границу. Ну, Это в 4, кто, опять, сказал, 4 что раза что превышает количество запрета на территории Украины. Серьезно? Серьезно. Ты только что читал, что ты не дочитал до конца? что ты не нашел количество полной армии? Уже мозги плавятся. Вот. Я, я думал реально. Смотри, вот полное вот... количество российской армии ты прочитал 2 миллиона 389 тысяч человек. Им разрешают а выезжать можешь... за границу или нет? Разрешают выезжать за границу. Вот этим 2 миллионам 400 тысяч человек. Это служащим, разумеется, нет. Хорошо, дальше. ФСБшникам разрешают. Конечно. Зачем ты? С дружественными страны могут. Зачем ты сейчас, если закон четко говорит, что спецслужбам, которые имеют отношение к ФСБ, запрещен весь за границу? Зачем ты занимаешься? Нет. Зачем Нет. ты. Зачем пи... вот, ты. Закон есть! Михаилу... Алло! Закон есть! Пи... Еще раз, говорю, еще раз тебе говорю, закона такого нет, это внутренняя инструкция, ты опять сейчас... Зачем как ты... Ну, давай ты... посмотрим, Приви... давай Приви... посмотрим, Приви... кому запрещено Приви... выезжать за границу. Ну, ну, смотри, читаем, читаем. Есть кому внутренняя инструкция, внутренняя инструкция. Так вот, я говорю ФСБшникам, скажем, на Кубу выезжать можно. Вот. Сейчас посмотрим, смотри, законодательство Российской Федерации, чтобы ты не... О, господи, сидел. ты мне еще и Да, привык. да, да, чтобы ты не занимался... Кто не может выехать из территории Российской Федерации, и информация предусмотрена в статье 15 и 28 законе номер 114 F3, имеет доступ к гостайне, проходит военную или альтернативную гражданскую службу, подозревается <с -тайне> или обвиняется в совершении преступления, осужден за совершение преступления. Уклоняется от наложенных судом обязательств. Предоставил заведомо ложные сведения при оформлении документов на выезд. Является сотрудником ФСБ России. В законе написано четко, что им запрещено. Они а внутренние правила. Уволен хорошо, с военной хорошо. службы. Нет, Уволен нет, с военной нет, службы нет, в органах ФСБ России. Признан несостоятельным банкротом. Полное количество граждан Российской Федерации, которые имеют запрет на выезд за границу, это 22 миллиона. Число, которое превышает запреты в Украине, аж на 4 миллиона. Не нужно заниматься значит, в 4 раза. Не нужно заниматься Ванька. И смотри, То самое главное, в Украине есть мобилизация и закон о военном положении, а в России этого нету. Россия не объявила мобилизации, но почему-то количество выявших, выехавших за границу запретов превышает аж в 4 раза запретов в Украине, в государстве, в котором идет мобилизация и запрещено выезжать. Так, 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 это, так это, наверное, потому, что население России в 5 раз превышает остаточное население Тогда Украины. Тогда продолжим дальше эту статистику подсчитывать. 104 миллиона да, граждан... 104 миллиона граждан Российской Федерации не имеют загранпаспорта. С оставшегося количества 40 миллионов, у которых есть это загран, откуда? у которых есть а заг... этот, а этот а это а это это откуда извон? Это? Статистика сростота. Пиши. У скольких россиян есть загранпаспорт? Нет. Да. Пиши. Давай. Ага, давай вот пиши. Вот, это, вот это интересно. Давай, давай, пиши. Мы сейчас обсудим. Ты сейчас Полностью. Увидишь, сколько запретов, кто может выезжать, куда пускают и так далее. Они а будешь сидеть про Украину. Ты не знаешь ничего Поехали о России, раз. а тем более ничего не знаешь об Украине. И кричишь, а у вас там запретили! Да, война эти, запретили. А вам запретили! И у вас даже войны нету. Но запрещают! Давай по закону будешь искать. Так, 105 миллионов 40, граждан 40. Российской Федерации не имеют загранпаспорта. Остальное количество, остальное количество 40 миллионов имеют запрет на выезд за границу, аж 21 миллион за 2023 год. Ну ж, давай. А теперь прочти это, мне, что это, ты это, нашел? Сколько граждан это, Российской это, Федерации не имеют паспорта? Прочти мне цифру. Я, я еще раз говорю по статистике в целом на осень 2022 года.

Ну, ты пойми, в чем дело-то. Дело-то в том, что те люди, которые не имеют загранпаспорта, это не значит, что у них запрет на выезд. Они просто ну, не хотят и не получают этот загранпаспорт. Читаем дальше. По статистике, лишь 10% граждан Российской Федерации, которые имеют загранпаспорт, могут выехать за границу. А что им мешает? Это, во-первых, военнообязанный, во-вторых, запрещает суд, в-третьих, нет... <риректор> Третьих, посольство нет, Мужчина, посольство посольство вы чу, вы чу. не не дает визу. В четвертых нету денег и пятое запрет вот, вот и запрет стран Европейского Союза на посещение лишь 8 процентов 40 Еще раз говорю, вы. 40 миллионов граждан Российской Федерации, которые имеют загранпаспорт. 40 миллионов 10% могут выехать за границу. 4 миллиона граждан Российской Федерации из 147 могут свободно путешествовать за границу. Вы почему путаете военный обязанности с военнослужащими? Причем здесь это? Вань. вы же сказали, ну, я тебе бяты. говорю, статистика. Есть, статистика. Все, статистика. Реально, когда... <связалось> <связалось> ну ты же читаешь. Пролща. Алло, в... прочти цифру. Скольким россия... 아니, я скольки россиян? Цифру еще раз говорю. Я тебе честную цифру назвал. Да, Хорошо, прочти. Паф! Прочти. Сколько граждан... Давай. Сколько граждан Российской Федерации посетило за, за границу в 23-м году. Ну, впиши вот это. Да, да. граждан. А мы посмотрим, сколько граждан пересекали границу. Мы, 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 мы же говорим, сколько посетило. А что? Мы говорим, сколько имеет возможность. 4 миллиона вот граждан. Даже те люди учили... 4 миллиона граждан Российской Федерации имеют такую возможность. 4 миллиона граждан Российской Федерации по статистике имеют еще такую раз. возможность. Специально для тех, кто родился в танке. А, ну, ну, ну. Смотри, вот даже люди, те, которые не имеют загранпаспорта, вот, ну вот нет у них загранпаспорта, но он, в принципе, им не нужен. Ну, вот, у них, ну может, денег нет за границу поехать, может еще что может, не хотят еще что Но тем не менее, они имеют возможность получить этот загранпаспорт и выехать, если захотят. Планька, я не задаю вопрос если, я задаю вопрос количество россиян сегодня, которые могут выехать, а не есть ли. если. Если в Украине, могут, смотри, я тебе, я тебе, если в тебя Украине тебя завтра тебя закончится тебя, война и откроются тебя, границы, тебя, если все тебя, 35 миллионов тебя, могут выехать, тебя, если завтра тебя, закончится я, война. Не так, 90 процентов россиян, 90%, которые не служат в ФСБ, не служат в вооруженных силах, и не имеют доступа к гостайме, и не имеют долгов там по кредитам, они при желании и возможности, они могут выехать за рубеж. Зачем ты занимаешься если ты только что прочитал статистику, которая говорит, что лишь 29% имеют загранпаспорт. Имеют! Загранпаспорт, но... а возможность выехать за количество загранпаспортов и количество запретов это совсем две разные вещи. Ты можешь, иметь, ты можешь иметь 30 миллионов паспортов Брат, у себя я, в стране, я, в, я, в я России, бри... а, но будет я, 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 лишь я, я, 1 я, миллион возможностей выехать я, за границу. И, и, еще раз, и, еще раз для бронетанковых войск. Смотри, вот у меня была девушка в прошлом году. Не, было Не, ну ладно. Вот у меня была девушка. Не нужно еще и по поводу за границей. Я ее позвал, сказал, поехали со мной на Кубу. Она сказала, у меня нет загранпаспорта. Я сказал, окей, иди в ФНС и получи загранпаспорт. Она пошла, подала заявление, какое-то время потребовалось до получения загранпаспорта. До да этого у нее ее не было. Но это не значит, что она не имела возможности выехать за границу. Вот для тех, кто в танке, еще раз повторюсь: количество паспортов и количество возможностей это совсем две разные вещи. Ты можешь это иметь паспорт, Ванька. Ты можешь, ты можешь вещи. иметь паспорт, но тебе запретит суд выезжать за границу. Поэтому количество паспортов Конечно. не Конечно. равно количеству тебе... возможностей. Нет. Конечно, тебе суд может запретить выехать за границу, опять. Пиши, же, сколько так, за 2023 год 30, граждан знаю, Российской Федерации знаю, выезжали я, за границу? Если ты имеешь долги, либо ты служишь ФСБ, либо ты являешься Пиши на, на в. Пиши в интернете 20. сейчас, сколько граждан Российской Федерации выезжали за границу в 23-м году. Посмотрим на возможность. А при чем тут выезжали, Пиши. Выезд. выезжали. сколько граждан Российской Федерации выехали за границу в 23-м году? Пиши <звы> этот. Тебе зачем? Пеппо, Іван, ти говоримо, повністю будеш. Візні. Повністю. Якщо впишеш этот запрос, Пиши. Реально, реально ста... піши. Гріпі... Ти будеш Віде. повністю, якщо впишеш. <різь> Все починалося з заборони виїзду за кордон в Україні. Погоджуюсь, вона є, ніхто це не скриває, є закон про правовий режим військового положення і так далі. На превеликий жаль, війна. Так, да, є таке, але це не заборона кожному українцю. От, натомість, окрім цього, є така т... країна, проти якої ми територія Російської Федерації, от в якої немає частичної мобілізації, мобілізації, війни у них немає, в них все хорошо. Але чомусь їм забороняють виїздити за кордон. Він як почав це гуглити, я так зрозумів, що він трошки був від того, що він почав читати. Якщо він дальше ще буде читати, до речі, я, я цю. Ти його пам'єш да, Я пам'ятаю. До речі, якщо хтось когось цікавить, я цю тему розбирав 12 липня я повністю опублікував у себе в телеграм-каналі величезний розбір статистики щодо кількості заборон відкритих даних, які мені вдалося знайти як в Україні, так і на території Російської Федерації. Зайдіть, почитайте, дізнаєтесь досить багато чого нового.